нас собирают, давайте, ребята, куда-то двигаться, подписывается какая-то банка, какое-то распоряжение, давайте все, потом все это дело прекращается. И вот открытие вещи, открытый закон, будет, как вы знаете, не мы будем поэтому давайте сразу мы это дело хотим что-то поставить, если тогда соберем все, как мы будем в руки, как мы будем вы поставите галочку, что у нас собрали, потом оставим галочку, потом Нет, это инициатива наша, не с кем-то поводство, не получили и как бы последняя инициатива закончилась, когда в Верховную Раду, помните, еще первый раз атаковали, когда там 400 человек не будут представляли, да, чтобы он вот этим занимался, я помню, ну, всеми этими вопросами, то есть мы поставили плечо, потом у нас как бы опять на очередной раз, когда, ну, и вопрос не в том, что было не до этого, тогда было нет. просто потом немножко все устаканилось, и всем стало это дело опять перед как регистрация после вопроса, это я хочу опять же на канал нужно дать понять, и потом все эти вопросы, это все абсолютно. Вопрос не в всегда. Вопрос не в главу федерации. Это люди с опытом, которые прошли хороший нормальный путь, которые могут создать которые вещи, любую нормальную законодательную базу, только оно было слышно. И вот тут я пару как говорится, цивилизации, нас не слышно сейчас. Поэтому еще раз У Но есть институции, слава богу, время прошло, и те типа, я не зря все это делали, все это дело страна поменялась. Поэтому мы идем все время позже. Нас слышит сегодня в революционный суд. Это на причина. их нормально, абсолютно воспринимаем. Вот он приходится прийти туда. Я туда. Кабинет министра Александра на столе просто, я тут том это на от кабинета, у нас только фискальные судьбы, фискальные злобы, когда мы были в прошлой с партнерником на громадской раде, то под конец было время снять насилие, да, сейчас мы позже будем делать с профессором, но всякие судьбы, его громадская, за те вопросы, которые мы задавали, то есть мы там были поражены, когда в 4 часа, ну все эти вещи происходили, которые, его громадская, он что-то реально не Почему вы говорите, что, что надо что поменяется, меняется, что на такое? У нас только сегодня, почему я фиска? Верховная, это тоже комитеты, которые работают нормально, адекватно. И не хочу там бросать еще то камень огород, но у нас, наверное, было в последнее время больше представителей сюда, и в институции тех, которые там минимум, и так далее, чем своих братьев по оружию, ну, вот, по лицам. Вот, их это далее больше интересует. Поэтому вот эти вот вопросы, которые информация, которые мы сегодня не видим от первого аппарата, который там на один, вы вот правильно говорите, абсолютно нельзя отсюда. Без на ринку країни сьогодні. Нам сьогодні непонятно, куди живи, і що вы, і где живу, і так живуть. Потім я так сказав, що Вачі, через Пирогу, не менше через три року відбудеться. Ні, в концепция реформы написано довгострокова перспектива. Чесного... Довгострокова загальне положення, там по ну, ну, просто травма. <зві> я і вас розумію, ви не можуть такі. что куди ми йдемо всього? Є. 29 заявлений буквы Европы, который чисто нормально выставлены, было на был, я я бы очень критично относился к этой статье, потому что подписал ее один из авторов альтернативного закона полиции. Я статью написал. Да. Да. Такой знаете, тем не менее, на сегодняшний день хотелось бы, вот, когда будет понятно, в каком статусе. Я с чем-то согласен, с чем-то нет, но... Ну, мы собрались, что мы не понимать сегодня, сегодня, что государство сегодня нет возможности реально реализовать то, что как бы, мы бы хотели заложить закон про полицию. Сегодня государством нет ресурсов. Вы согласитесь со мной. Абсолютно, абсолютно. Так вот, нам хотелось бы сегодня просто вот здесь, как мы собрались, откуда сегодня сегодня да. лицовый с инициатором, в первую очередь, понимать, в каком статусе, в каком виде, с какими полномочиями, и, и так далее, будет оператор рынка номер один. Потому что сегодня компания, которая занимает в рейтинге там мест 139 место, они гораздо больше полносателя узнать, куда надо двигаться, он двигается, чем у Розуму для Крыма. Закрытость определенная порождает все В свое время Владимир Ильич Шаповал поставил здесь вертушки, барьеры и так далее. Добился того, что через он сюда просто переставить, чтобы помнит, ну что, То есть, и он начал пытаться ходить, ну, занимать и узнать, а что там рынке, собственно, а что там делается, да? А все Ну, ну где-то такое, не хочу верить, но получается, где-то немножко, ну, как бы, ССО, при том, таким, знаете, на карту, прилив, прилив, там, отправление какое-то, прилив желаний, потом все как бы устаканилось, прилинировал. Он почему-то еще получается, потому что все федерации прошли все эти точно Понимаете, <coughs> хотелось бы. Мы тоже абсолютно за любое сотрудничество, вопросов нет, и так далее. Вот. Смотрите, что я сегодня Есть дан приказ, который подготовлен в вашего ведомства, который подписан 2015 года, про людей и так далее, которые запрещают на рангиры, но Ну вот приказ, который подписан с злочинцем Могилевым, один в один повторяется, приказ один в один его повторяется. Но дети, как говорит, пять отличий, в этом приказ. А то, я говорю, один раз здесь и так далее. Первый автор был первый поселник. Второго переписали в поселник. То есть он тоже автор <rapples> и второго. И родовое исполнение. То есть есть вопрос. Так я так почему все эти вопросы? Как же это можно? Люди работали там за 10, за 12, 15 лет, получают все эти документы, как бы, вот, у нас сейчас на ситуация поставили. Вопросом, Но Он сегодня организован рейд. Когда уже по от РСО отказалось от 328 мы за две недели взяли и попросили еще раз психануть. Вот. У То есть самое здесь. Если мы все отказали, мы у всех 15 областных райцентров были сегодня в Украине. Я к чему это делаю? Это взаимодействие ваше. Вы можете не знать некоторые вопросы. Тупизны системы. Ну, мы с Олегом Николаевичем как бы видим, но проще

Вы правильно вошли туда, и сегодня извините. этот приказ, это приказ не касается нас Этот приказ касается и вас, и нас. Вот. Запрещается. На на ну, трактуют только, ну, как надо. Говорят, по-своему, там, по-своему. Я к чему это не люблю. Так вот, не брать, если вы здесь присутствуете, хоть, ну, так вот здесь, мы уже например, вести свой, так, мы там тоже все будет Только другому Потому и так, коль нас заняты за так, то сегодня и вам будет. Вы не нам платили. Говорят, делу платили. Да, я как да, момент, цель. давайте как бы так, все-таки быть в каком плане. Если мы работаем, ну как бы знаешь, вот если так, то она, наверное, взаимные вопросы и работы. Они бывают так, корешки сюда, корешки сюда, ну, как бы так далее. Поэтому ну, давайте не не просто тоже обсуждать, наверное, коль бы наши интересы и рынка здесь присутствующих затрат. Но вначале, наверное, спросите у нас. А когда вы у нас забирали деньги, у нас спрашивали? Если вы не Отсюда, давайте мы давайте, забоя, давайте, встретим, давайте будем идти этот это, цитарян. Это, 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 это. Знаете, самый ключевой вопрос, который мы все сейчас не озвучиваем, он просто заговаривает этот вопрос немножко тему, и я думаю, что mm -hmm. я сейчас хочу просто прояснить. Самый главный вопрос – это коллективная увода и термин «ликвидовать» – это «жавная служба охраны». Будем говорить откровенно, если мы уже ответили. Кто это поддерживает, мы пишем письма, еще кто-то пишет письма и так далее. Это тот трехкорольный камень, который восстанавливает нас в разные стороны барьерка. Вы сейчас и я в том числе, если заулировано, то тогда разъясню. Хочу ответить на этот вопрос созданием концепции, которая приводит к тому же результату не через слово ликвидация, а через слово реформирование, и поэтапного законодательного вхождения этой структуры на рынок цивилизованного так далее. Тогда это снимает и разрушает стену непонимания между нами и убирает слово «ликвидина». Вот ну, для этого мы и собрались. Ну, Говорить о том, что это... «ликвидина»… Ну, представьте себе, завтра мы берем весовочку… Не, не надо, мы сразу столько не пьем. Правильно. Мы, А мы это все, если… Тогда, тогда, если мы это уйдем с МВД, тогда вам точно конец. Вот эта организация, которая сейчас есть. Мы сегодня больше всего, которые здесь собрались, все в том, чтобы ГСО был. Потому что должен быть на рынке все-таки оператор сети номер один, который где-то является лидером не только по количеству, но и по качеству и формирование рынка. И а сегодня, и сегодня так, это я говорю правда. Просто понимаю, чем просто не снимает того вопроса, который я сегодня задаю. И мы можем сегодня пока не все просто. Ну я понял, ты, две вещи преследуешь. <win> Поэтому, чтобы не спал, кто-то точно травму заработает, там где-то упал кто-то со стула. Поэтому сегодня то, что я говорю, не является тем, знаете, камнем богов, которые туда и так далее. И когда вот эти все вопросы были, которые сегодня наверное, не нас собрать, нам, да, сколько раз выходили, потому что мы выходим, я помню, в эту сейчас, ну, просто как то вот, на полицейского, где сколько раз звонили, не... а дайте с тобой лицензию. То все эти вопросы, ну, как, мы как с да? И сегодня дальше были письма, эти писали, Боже упаси, Боже упаси, Боже упаси, это вот так. Вот сегодня вы знаете, Валентина там работает, как бы все это дело, только дай ну, как бы все эти вопросы. Понимаете? Поэтому мы отнюдь не за эти вопросы. Но опять же, говорить здесь, что все хорошо в строительстве глазки, тоже не будет. Нет, это просто зачем стараться? поэтому мы здесь как бы на на глазки, глазки. Я буду вас по одному. Глазки вот этому человеку, если только -то можно сказать, что он ну, не будет называть. Правильно? Но поэтому хотелось бы только. А законе том же вот и последний. Вы этот мазочек, не, не уходя, правильно, Николай Ильич, чтобы не, не уйдите, это в сторону. Все. Вы же опытный старый брокат, ну, не, старые, не старые да старый, не старый, а брокер Мы с администрацией президента еще прошли, все эти, как бы, ну, все эти дела и так далее. Я понимаю, что дело творения ваших рук, конечно, но... Господин Мировой, когда только начинался Координационный совет, и был вот здесь, находился, мы дали предложение определенное внесение изменений в закон об охране деятельности, что касается... Притом вот этот вопрос касался аж максимум 4 тысяч тех газешников, которые проходили проверку и все остальное. И у нас сегодня эта роль как кабельная выдается, резинка относится, кстати, к огнестрельному ДПЦ, да, все эти вещи. Но я показываю эти которые на видео отличие. Вот господин Яровой, который пишет, что у него до этого законопроекта ведь не будет и за тут, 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 тут белом Подпись вот здесь, под этим, это еще постановка, как мы постановка. Говорит, подпись господина Аваха, министр, который сейчас, и господина Петренко, который министр здесь, и сейчас. Вот и две То есть проходит определенный период. Определенный период. Ну, все самый закон. Находится на Верховной Раде. Подается уже, как смотрели, регистрируется. То есть, после всяких нападений, после всяких моментов, после всяких вооруженных, этих, ну, как, говорится, Здесь сидят не рейтинг. И оружейку могут запустить. И есть, вот здесь сегодня вот, орган, который разрешительный, это оружейку полностью контролирует. Появляется другой друг, за подписью того же Ярового, да? Ну, внесенный в так как мы же прекрасно знаем, не хочу сказать, кто вносит, как вносит, все это дело. Где уже возражает министерство против этого же закона, подпись того же работаю. Ну, естественно, я ярова... работаю. Откуда здесь не Нет, телефон другой. 127, тут 216. О, вот. Ну как, собственно, 21? 6. Нет, я просто к чему. Я как момент просто... Давайте так, если мы не, уже вызывались против этого закона, вот две позиции. Мне очень интересно сейчас комитет руководитель, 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 руководитель. Понимаете, да? И половину тут все эти вопросы и сказать так, спроси, господа, так, правая рука значит левая И что произошло за это время? Мы вдруг стали правым сектором, или кем мы стали вот здесь сидячим. Вот, я к чему эти два момента привел. Не с тем, что вы правильно сами как делать увести вопрос, но как бы кто сторону так много Давайте, коли мы что-то хотим сделать, поймите правильно, мы устали ходить и каждый раз все время питать надежду. Мы здесь все нам, ну, Кому-то младше 30, я не знаю, нету, наверное, да? Младше 40 тоже там, я не знаю. Наверное. Вот. <связывая> и так далее. Один он да, а где натур, ну ему уже больше ста. <связывая> я к чему что-то делал. Понимаете, вот как бы каждый раз приходите обманываться. Вот, и там, когда вы вот, в его возрасте определенном в каком-то статусе, и во всем остальном, хочется ходить туда, где тебя понимают, и, проснут, и где есть реальный результат от этого. Как родился реально, закон в недрах ГСО, Честь и хвала. Понимаете? Когда Назаренко чудо, честь и хвала, то он родился. Так, этот закон. Но это было сотрудничество, которое дало свое время. Пройдется ряд подзаконных актов, лицензионные условия. Вот, то есть есть ряд вопросов, которые, знаете, мы чувствовали, и ГСО почувствовал необходимость и нужность, и мы почувствовали, было все это дело на Потом не по что то меня это дело прекращается. Вот не хотелось бы у меня, почему эти документы привел, чтобы мы где-то говорили одно, думали другое, делали третье, а говорили здесь на одном все-таки Понимаете, если мы хотим что-то друг друга. что получается? Ну как по одну сторону где-то такие, мы по вторую, и все мы, черт, сейчас, проигрываем. И мы проигрываем. Не только. Понимаете, как бы, ну, без слова А что такое дело возглавлять? Ну, возглавлять надо открыто уже. Ну, все пошли каждый свой путь. И, наверное, не знаю, что было то уже в раз, когда произошло, сказать, ребят, ну, извините меня, ну, тоже есть, наверное, вопросы. Можно проходить по одному то вопросу и 115 раз возобновлять заседание, когда я как-то не работаю. И вопрос не в списке. Кстати, говорят правильно, что это и пара которые добавились, и все остальное, это все нужно. И закон, который прокурор, учит граблян на там написано. У нас как раз даже придумано, как раз добиться в эту тенгу полностью на 100%. Но опять же, зачем? Если вы ловите руку на сердце, левую на Библию, Серьезно, у вас при трибуне. Нет, дело в том, что, уважаемые коллеги, давайте, чтобы мы сами себя не обманывали, чтобы мы тут что-то договорились. Сергей Иванович абсолютно не полномочен принять решение. Он просто аккумулирует наш разговор для того, чтобы, наверное, совместно вынести решение этого вопроса все-таки на уровень министра. Знаете, когда создано на уровне зама э, совет, который выполняет... Оппозиция а министра совсем другая, но все, кто по водным они все знают, что он никогда не примет другого решения. Но министр, если пойдет на то, что мы сейчас говорим, это государственное значение Координационного совета вопросов безопасности, то есть правильно сформулирует, и он признает, что да, давайте делать такое положение, и пусть это работает на безопасность в Украине, как бы у нас нет, а да можно подавать предложение и что-то до чего-то достучать. А что Сергей сейчас требует, чтобы он показался, что так не будет? Он точно так выполняет то, что ему дальше говорят. Поэтому задача наша, я почему это все комментирую, найти то решение, которое позволяет, ну, как говорили, достучаться, дозвониться, или чтобы нас услышали. Для этого я и с самого начала сказал, давайте передадим новое немножко звучание. Тогда мы по-другому, ну, попробуем, во всяком случае. Вот, сначала предложение создать рабочую группу. Господь, и формируем положение и концепцию развития рынка. Правильно. Если мы, это будет как бы, концепция, нужно уже потом реализовывать через что? Через положение и потом через законопроекты. То есть, вот, э, поэтому если мы пишем концепцию, сразу же положение будет ну, параллельная да. вещь. Просто вам обосновать надо сегодняшний Да, я думаю, что давайте мы тогда э, прямо конкретно определяемся, э, что там в течение 10 дней вы даете нам предложение. Кого мы в эту группу включаем? Да, уже, есть, обсуждать. Да, уже есть проект какой-то, да, уже изначально.